Привет всем, кто ждет таблицу УЕФА. Ее не будет, зато 23 июля стартуют 32-е Олимпийские игры, в рамках которых состоится футбольный турнир. Даты проведения 21 июля по 7 августа. Определились все его участники, состоялась жеребьевка. Одно место, как вы знаете, забронировано для Японии. Остальные 15 мужских команд квалифицировались из 6 разных конфедераций. От Европы в финальную часть пробились 12 команд в возрасте 23-24 лет. Италия, Испания, Франция, Англия, Сербия, Германия, Хорватия, Дания, Бельгия, Румыния, Польша и Австрия. Затем эти сборные в 2019 году были поделены на 3 группы. Справедливости ради скажем, что это был чемпионат Европы до 21 года. Испания выиграла первую группу 6 очков, проиграв только итальянцам. У Италии и Польши тоже по 6 очков, но они уступили по дополнительным показателям. Вторую группу без поражений прошла Германия 7 очков. Вновь отмечаем развитие датского футбола. А из третьей группы вышла Румыния 7 очков. По регламенту, кроме 3 победителей, на Олимпиаду выходит лучшая команда среди занявших вторые места. Такой оказалась Франция. От Европы имеем 4 представителя. Румыния 4-е Олимпийские игры, Франция 13-е игры, Германия 10-е и футбольная сборная Испании сыграет на Олимпиаде в 11-й раз. Кстати, чемпионат Европы Ю-21 выиграли испанцы. Сейчас узнаем их соперников, а пока расскажу, как в океане проходил отборочный турнир с предсказуемым победителем. 8 сборных вышли в финальную стадию, где были разделены на 2 группы по 4 команды. Из первой вышла Новая Зеландия 9 очков и Соломоновые острова 6. Из второй группы Вануату 9 и Фиджи 6. Эти 4 сборные сыграли в играх на вылет, где сильнейшей оказалась Новая Зеландия. Команда вышла на летнюю Олимпиаду в 3-й раз в истории. Допустим, в 2016 от Океании пробились Фиджи. В Африке отбор проходил следующим образом. Египет, Камерун, Гана, Кот-д'Ивуар, Мали, Нигерия, Южная Африка и Замбия разыграли между собой в 2019 году Кубок африканских наций среди игроков не старше 23 лет. Так же, как в Европе, турнир давал путевки на Олимпиаду. Команды были поделены на 2 группы. Первую выиграл Египет 9 очков из 9. Гана вышла со второго места, обойдя Камерун 4 очка. Из второй группы не вышла Нигерия, зато дальше пробился Кот-д'Ивуар и ЮАР. Затем игры на вылет, где Египет в овертайме одолел ивуарийцев, а Южная Африка в матче за 3-е место в серии пенальти была точнее Ганы. Получаем 3 представителя от Африки. Египет сыграет на Олимпиаде в 12-й раз, Кот-д'Ивуар во 2-й, а ЮАР в 3-й. Нам известно уже 8 участников Олимпиады плюс 9-я Япония. Интересно, как развивались события в Азии. Здесь прошел большой отбор, кульминацией которого стал чемпионат Азии по футболу до 23 лет, проведенный в 2019 году. В финальную часть пробились 16 сборных, среди которых Китай, Иран, Северная Корея, Узбекистан, Австралия и другие. 16 команд разделены на 4 квартета. Первый выиграла Австралия 5 очков, второе место занял Таиланд. Из группы B вышла Саудовская Аравия и Сирия Ю-23. Япония принимала участие в борьбе за Кубок Азии, хотя на Олимпиаду пробилась как хозяйка. Перед остальными же сборными стояли 2 задачи. Из 3-й группы дальше вышла Южная Корея 9 очков и Узбекистан 4. Из 4-й группы ОАЭ и Иордания, набравшие по 5 очков. 8 лучших команд разыграли Кубок Азии. Первое место досталось корейцам, обыгравшим в финале саудитов 1-0. Австралия в игре за бронзу переиграла Узбекистан 1-0. Надо же, как обидно. В итоге все 3 призера вышли на Олимпиаду. Южные корейцы в 11-й раз и 7-й подряд. Для Саудовской Аравии это будет 3-й поход. Австралия квалифицировалась на Олимпийские игры 8-й раз в истории. Скажу про хозяйку Японии. Для нее это 11-е игры. Уже известны 12 участников Олимпиады из 16. Я знаю, что вы ждете Бразилию. Подождите, сейчас рассмотрим отбор в Северной Америке. В квалификационный турнир пробились 8 команд: Канада, Мексика, США, Коста, Сальвадор, Гондурас. Ох уж этот Гондурас. Доминиканская республика и Гаити. Схема привычная. 2 группы по 4 сборные. Мексика и США выходят из первой 9 и 6 очков соответственно. Гондурас и Канада победители второго квартета по 5 очков. В ходе короткого плей-офф мы узнали, что Мексика в финале переигрывает Гондурас. Обе сборные получают путевки на Олимпиаду. Ох уж этот Гондурас. Сыграет в 5-й раз и 4-й подряд. Мексиканцы едут за победой в 12-й раз. В Южной Америке в предолимпийском турнире разыграли оставшиеся 2 путевки. Случилось это в 2020 году. Аргентина, Колумбия, Чили, Венесуэла, Эквадор попали в первую группу А. 2 первые команды вышли в следующий раунд.
раунд. Во второй группе были Бразилия, Уругвай, Боливия, Парагвай, Перу. Бразилия и Уругвай продолжили борьбу, а дальше был еще один групповой турнир, который выиграла Аргентина 6 очков. Бразилия стала второй, бело-синие в 9-й раз пробились на Олимпийские игры, а желто-зеленые в 14-й. Надеюсь, вы запомнили всех участников Олимпиады, вот они появляются на ваших экранах вновь. В ходе жеребьевки в первую группу попала сборная ЮАР, Африка, Мексика, Северная Америка и Франция от Европы. По регламенту хозяин, хозяйка попадают также в эту группу до жеребьевки. Во второй сыграет Новая Зеландия, Океания, Южная Корея, Азия, ох уж этот Гондурас, Северная Америка, Румыния, Европа. В третьей группе сыграет Египет, Африка, Испания, Европа, Аргентина, Южная Америка и Австралия, представляющая Азию. Конечно, турнир нужно расширять, здесь должна была сыграть еще Россия. Состав четвертой группы: Бразилия, Южная Америка, Германия, Европа, Кот-д'Ивуар, Африка и Саудовская Аравия, Азия. А вы знаете, кто выиграет? Учитывая то, что в игры в плей-офф должны выйти две лучшие сборные от каждого квартета. Еще раз напомню, что футбольный турнир стартует на 2 дня раньше церемонии открытия 21 июля 2021 года. Услышимся в выпуске, у кого больше медалей за всю историю Олимпиад.